Програма «Крапки над і продовжується. До нашої студії завітали люди, які також зробили свій внесок у розвиток науково-технічного прогресу України. В збереження енергоресурсів надзвичайно важливої проблеми, яка сьогодні турбує не лише Україну, але й весь світ. Я рада вітати у нашій студії Ростислав Решков, аспірант Національного університету кораблебудування імені Адмірала Макарова. а також Дмитро Коновалов, доцент Национального университета кораблобудования имени Адмирала Макарова. Здравствуйте, спасибо вам большое за то, что вы сегодня нашли время посетить нашу студию, несмотря на погодные условия, не совсем благоприятные. Нет. Не так давно в университете состоялась конференция, в ходе которой были торжественно было оглашено были как бы представлены люди, которые выиграли, получили, были удостоены премии Верховного Совета Украины. Вот хотелось бы подробнее от вас из первых уст, так сказать, узнать, что это за премия. Действительно, я знаю, вами была проведена огромная работа. Не один год вы трудились над проблемой, которая, в принципе, может быть внедрена в жизни, принесить Пользу. Расскажите, пожалуйста, что это за премия. Здравствуйте. Во-первых, огромное спасибо, что пригласили нас сегодня в эту студию и что поднимаете данные вопросы. Ну, во-первых, премия Верховной Рады Украины Она называется Премия Верховной Рады Украины молодым, наиталоневыкишим науковцам в халузе фундаментальных, и прикладных науковых и технических досследований. Эта премия уже присуждается молодым ученым с 2007 года в соответствии с постановлением а, Верховного Совета Украины. И каждый год а, объявляется конкурс а, на проведение а, данной премии, и молодые ученые со всей Украины а, подают свои научные работы на рассмотрение экспертной комиссии и в итоге как бы происходит само присуждение, и на заседании Верховной Рады Украины как бы, это все дело утверждается. И так группа молодых ученых нашего университета, тоже мы попытали, так сказать, удачу, и решили подать свой проект, он назывался «Отрегенерационные технологии в стационарной и судовой энергетике». И по результатам, как бы, результатом стало то, что мы эту премию и получили. Вы говорили по поводу того, что в университете нашем состоялась конференция, это было заседание ученого совета нашего университета, и просто так сложилось, что, к сожалению, наша команда, которая принимала участие в данной работе мы не смогли все вместе присутствовать на, ну, в полном составе присутствовать на церемонии вручения этой премии, которая происходила в Верховной Раде Украины. И поэтому глава нашего областного совета Николаева Игорь Сергеевич Дятлов, он по поручению главы Верховного Совета Рыбака Владимира Васильевича, он как бы и произвел эту церемонию вручения, где мы уже в полном составе были, ну, в родных стенах университета это все и э, произошло. Со скольких человек состоял авторский научный коллектив? Э, наша группа состояла из э, четырех э, людей. Это братья Раченко, Дмитрий Навалов и э, я. А в чем заключается проект, который вы представили? Ну, если разрешите, я ну, отвечу пожалуйста. на этот вопрос. Э, данная работа посвящена решению актуальной для энергетики Украины научной проблемы – это создание экологически эффективных, энергоэффективных, энерго-и ресурсосберегающих технологий. Суть работы таких в тригенерационных установках. Суть таких установок заключается в в многоцелевой трансформации сбросной теплоты самих энергетических установок, как на базе дизельных двигателей, так и на базе газотурбинных двигателей с комбинированным производством энергии, а именно это механическая энергия с приводными двигателями, это электрическая энергия, вырабатываемая в электрогенераторах. Это тепловая энергия, которая может потребляться, допустим, в зимний период на систему теплоснабжения, горячего водоснабжения. Это производство холода в теплоиспользующих холодильных машинах, жекторных, абсорбционных для получения холода для систем кондиционирования воздуха как комфортного кондиционирования, технического и технологического назначения. Такая работа она может представляет большой интерес для предприятий промышленных и жилищно-коммунальных, где имеются большие потребители тепловой и электрической энергии. Как правило, в больших промышленных городах, таких как Николаев и вообще по Украине, сейчас проводится активное строительство жилищного комплекса, активно строится торговые и торгово-промышленные комплексы, в которых в качестве резервных источников энергии используются дизель, автономные дизель-энергетические установки больших мощностей, это, как правило, мегаваттные мощности. И вот такие наши разработанные нами, нашим коллективом в университете технологии, трегенерационные технологии, позволяют в таких источниках задействовать их такие установки сэкономить до 10 процентов расхода топлива и как следствие сократить выбросы в атмосферу углекислого газа СО оксидов азота тепловых выбросов кроме того это получение пресной воды это аккумуляция холода которую можно будет использовать потом на пиковых каких-то нагрузках, допустим, в летний период времени в нашем регионе. То есть, судя по всему, в университете проводится достаточно активная, активная работа, работа научная, ней, созданы вся, все условия для проведения такой работы. Что еще хотелось сказать, что активно ведется работа, нам уже создан комплекс технической документации, ведется активная работа по внедрению данных разработок уже на самом деле реально в таких крупных промышленных предприятиях как Сандора Пепси, которая занимается производством и хранением питьевых напитков, соков, это использование таких технологий, например, на Южно-Бухской газоперекачивающей станции, на Сумском производственном объединении завод имени Фрунзе, который занимается производством технологий и проектированием технологий для газоперекачивающих станций. Ну, еще хотелось бы сказать, что данные технологии трегенерационные, в мире это направление является одним из наиболее перспективных в энергетике и энергосбережении. И вот э, на Украине э, в нашем университете такие технологии были э, разработаны впервые. Это уже технологии нового поколения. Затрагивая такую глобальную тему, насколько тесно вот ваше исследование соотносится с программой президента Украины, направленной на поиск и внедрение альтернативных Нет, видов источников электроэнергии разных ресурсов? Значит, это эти разработки проводились в рамках как раз вот таких вот направлений. Давайте я расскажу. В общем, одним из направлений интересных то, что наше государство как бы активно пытается развивать науку, и существует такая программа, государственная целевая программа, называется «Наука в университетах». Это громаднейший комплекс мероприятий, который направлен на поддержание науки непосредственно в университетах Украины. И как раз то тематика нашей работы, она проводилась, наши исследования проводились как раз в рамках проведения вот этой вот общегосударственной программы наука в университетах, которая как бы была ну, запущена посредством Министерства образования Украины. То есть это является очень актуальным сейчас у нас в Украине. Также хотелось бы тоже отметить, что исследования, которые проводятся у нас в университете, по сути, они актуальны не только для Украины, а и для зарубежа. И как свидетельство этому, наш университет кораблестроительный совместно с университетом с Китайской Народной Республики из провинции Джансу, нами совместно был создан совместный Украино-Китайский центр исследовательский, что как бы свидетельствует о том, что данной стране разработки наши интересные, они готовы для дальнейшего сотрудничества. Также свидетельствует об этом то, что множество ученых наших часто бывают в Китайской Народной Республики. Им интересно для Китая очень перспективным, во-первых, и проблемы судостроения э, являются, э, и про, проблемы энергосбережения. Поэтому как бы э, те... Наработки, которые происходят у нас в университете, они могут находить свое начало и внедрение и применение не только на территории там Николаевской области Украины, а и за рубежом. И как бы одним из таких главных партнеров сейчас является Китайская Народная Республика. Ну вот в принципе вот это исследование у меня есть такая информация, что это впервые было проведено в пределах нашей страны, а в мире Совершенно. это уже достаточно активно развивается. Это самое ведущее направление научное сейчас в мире. Да. Вот, и, кстати, совместно наш университет ведет также научно-технические грантовые разработки совместно с Институтом тепломассообмена, это Пре Национальная академия наук Белоруссии, Технический университет в городе Кошице, Словакия, и Политехнический университет в городе Кошелин в Польше. То есть вот мы совместно с ними продолжаем эти разработки, ведем активно, сотрудничаем. Очень приятно, что наше высшее учебное заведение действительно занимает передовые позиции в нашей стране, в нашей области. И, в принципе, доводит свою работу до международного общества, которое также стремится развивать эту проблему, это направление. Спасибо вам большое за то, что вы сегодня рассказали очень подробно. От себя лично поздравляю вас с этой темой и желаю Спасибо. дальнейших успехов на поприще, которое вы выбрали. Для себе. Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях був Ростислав Ришков, аспірант Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова і його науковий колега Дмитро Коновалов, доцент університету.